Это колокольный звон по Януковичу, который стреляет, выбирает наших детей и стреливает на Майдане. В 46-м году родился Костя, а в 49-м родился Вова. Вот он есть такой. После школы, когда они закончили вечернюю школу, потому что они с Костей же на заводе вместе работали. Потому что папа там работал. И он так, ну, нельзя же было, тогда еще 15 лет мови было, да, 16. Как, потому что папа там, потому их взяли, наверное, на эту работу. Вот так Костя сказал, что я не хочу быть рабочим, пошел учиться в КПИ. А Вова сказал, рабочие тоже нужно. Хотя Вова был способнее намного, намного Кости. Талантливый. Он вообще такой очень способный был. Мама думала, что он будет журналистом, потому что у него язык был подвешен, но он уникабельный очень был. И с людьми находил очень быстро общий язык с любыми. Вот наша улица замечательная, Коростышевский переулок. 1958 году уже родилась я. Мама не могла никому поручить меня, кроме Бога. Он мне, она когда уходила, она оставляла меня на него, и он был очень ответственный. Она никогда не боялась, что со мной что-то случится. Вот. И друзья, и он, ну он сначала, потом и его друзья называли меня Дотя, потому что он меня тягал за, с собой кругом. Ну, в общем, нянчил так, скажем. А это вот уже у нас деревья выросли, и уже он с кошкой здесь. Мы находимся на углу Дома профсоюзов, улица Михайловская, Крещатик. Видно на заднем плане баррикаду. Это одна из самых мощных баррикад. 18 числа именно к ней со стороны улицы Грушевского. Подошла часть силовиков. Баррикада очень мощная и была подготовлена достаточно неплохо к отпору. Были заготовлены камни, коктейли и стояла одна или две роты самообороны более-менее обученных ребят. Атака была отбита где-то час, может больше, было затишье. Все ждали обещанной в 18.00 очередной атаки. Когда мы жили на Подоле, это было 50-е годы. Тогда мне было где-то лет 8-9, это 58-59 год. Но ну, у нас гора была, там где исторический музей, скос. И гора была из глины очень большое количество. И там росла, росла, такая, как, как сказать, не как лоза, а вот такие прутики, они перегибаются. И вот эти прутики мы обрывали, делали небольшие вот такие палочки. На эти палочки брали глину, насаживали. Мы ходили по двору, где... Где попали, там и выбили, где попали, там и выбили, вот так вот, только бамс, бамс. -бам что Кульчинский играл, что я играл, что все наша компания играли в перья. Это когда э, раньше писали только перьями. Ну и у каждого в финале было большое количество перьев. И вот когда играют на перьях, то ставят их вот так вот, а потом берут одним перышком и переворачивают. Если ты перевернул это перо, значит оно твое, ты его забираешь. Если не перевернул это перо, значит ты отдаешь свое. Вот такие детские игры были. Протянулись БТРы, где-то между шестью и семью часами начались какие-то действия со стороны силовиков. Одна группа спускалась со стороны жутного палаца по лестнице, другая группа подходила к баррикаде. Параллельно БТР начал э, таранить баррикаду, ребята могли один ДТ поджечь, он выгорел полностью. Это была такая маленькая победа. Силовики, которые подходили с Жапневого палаца, им удалось закрепиться в конце лестницы. Вот поженился. Вот. Люся такое платье пошила красивое. А, это, это самое. И он будет такой счастливый, счастливый. Боже, какой он был счастливый. И говорит, у меня скоро будет сын. А я говорю, ну, ты знаешь, что сын может тоже никогда же не было, в никаких, а он говорит, Да я знаю, что сын. У нас посмотрите сколько. У тети Оли два сына. У дяди Андрея говорит два сына. Вот у нас только что еще сестричка есть, так она третья. А так по вот два сына у меня и будут. Так оно и получилось. Использовали шумовые гранаты, коктейли. Скорее всего, помповые ружья. газовые гранаты. Со временем они полностью оттеснили э, защитников Майдана от баррикады. Человеки перелезли через баррикады, которые находились с той стороны. Они сгруппировались, построили черепаху, потихоньку начали продвигаться вдоль дома профсоюзов и между палатками, которые уже горели на тот момент. Ми садком були на старої лінії оборони. Ми стоїмо біля оцієї ліси, як у народі кажуть. Ініціатором цієї ліси був Володимир Станіславович і його дружина Люда ми її називали. Одного разу пішов у ліс, нарубав ліщини, днів три мабуть і плів лісу і приказуючи. Такі гумористичні речі, що ви знаєте, без посмішки, без цього не можна було <смі> сприймати його роздуми. Його дружина Люта завжди старалася привезти якісь квіти. Квіти ці садилися тут. Звичайно, що їх викопували, рвали, але все одно ж вони вдвох доглядали цю клумбу. А когда он сделал карасевый домик, вот, внизу, где э, под ногами плавают караси, вот, а вверху можно было приготовить шашлыки. Вот, это как беседка была закрытая такая хорошая. Проезжали, мы вот, на береге шли, правда, комары доедали нас. но так вовка этих вот как их понаделывает. Э, вот эти шляпы защитными, этими вот сетками. И сетками, и. и, и Фугицидовать их данавешивают. Вот, и все. Это все он сам сделал, он приобрел гараж и начал своими руками это все сделал, покрасил. Вот можно посмотреть, как человек с искусством сделал машина, лодка, лебедка, которая сразу же на багажник, который своими же руками он сделал. Все оставится, укрепляется, загрузить, перевести, поехать на рыбалку и получить то удовольствие, которое можно получить от природы. Те, которые могут пойти в лес, добыть кабана, разделать его, а потом своими пальцами еще слепить из этого пельмени. Понимаете, это уникальный человек в том смысле, что возраст его никогда не чувствовался, никто никогда не знал, сколько ему лет. Отец, по сути, где-то был рядом. Он не мог докинуть камень, но он что-то пытался делать, он что-то бросал. Он не мог стоять просто так. Основное оружие, которое, по сути, помогло ребятам одержать победу, нам, это огонь. Все, что связано с огнем. Огненные рубежи с покрышек, горящие баррикады, горящие шины, коктейль. Камень, оружие сильное, но против невооруженных людей. Если это экипированные солдаты, камень почти ничего не дает. Володя, я запомнила на всю жизнь его слова. Ты мила, знаешь что? Вот в нашей семье какой принцип? Что бы ни происходило, какие бы мы вопросы не решали, Люда всегда права. Я говорю, а как это? Потому что она женщина, поэтому она права. А потом мы все, все эти вопросы обыграем и будет так, как мы вдвоем решим. То есть дипломат то ли от природы, то ли его жизнь научила, потому что я знаю, они же работали дворниками для того, чтобы получить квартиру. И осень листвы очень много падает. да, а, да Володя говорит, да, это же стали в 4 часа, убрали, прибрали. Да, труд был такой серьезный. И это для того, чтобы получить квартиру, в эти годы работали, вас воспитывали. Было очень интересно общаться, потому что это не то, что нас учили в университете, что нам там кто-то рассказывал, а мы смотрели, как строили семейные отношения на принципах любви, взаимопонимания, любви к труду. И если делают работу, эта работа делается безупречно квалифицированно и добросовестно. Наш, вот как в советское время, признавался гост, знак качества. Вот они, если что-то делали, это обязательно можно было поставить знак качества. Игорю, я по-хорошему немножечко завидовал, потому что такой замечательный человек, вот, именно как отец, да, и научит, и расскажет, и подскажет. Э -э никогда не со злобы, всегда вот с, -с, -с, с точки зрения здравого смысла. С точки зрения своего житейского опыта, какого-то прожитого уже, да, то есть такого там, вот, какого-то был человек. Вовка, ну он был справедливый. Я не ушел он а там был такой ласковый этот вот. Он был жесткий, вот. Но он был очень справедливый в отношениях. Он любил, чтобы везде был порядок. Вот ты сделал вот это, там ты за это должен отвечать. Ты сделал вот это, ты за это отвечай. Вот. А не так, я пришел, бросил и пошел. людина. Усвідомленням того, що він має на це свій погляд на різні, різні речі по відношенню до майдану, його думка була однозначна. Я можу там бути, я можу допомогти тим людям, які стали на захист своєї гідності, свого переконання і свого майбуття, через те, що ми. заслуговываем на хорошее Мы с этим не можем смириться. Я вам должен сказать, что в Киеве очень много охотников, и они имеют тоже свое оружие. Но мы не идем на это. Но если нужно будет, если будут наших детей отстреливать, как зайцев, по глазам, мы же не устоим. Я пенсионер, мне бы сидеть возле телевизора, а я аккомпанемент делаю по Януковичу. Слава Украине! Мы готовили коктейли. Я потерял отца из вида. Я его прозванивал, я не знал, в какой стране его искать. Я не рассчитывал, что он выйдет на передовую. Но он пошел именно туда. Дальше прозвучала фраза Коридор тяжелый, и четыре человека несли тело. Потом оказалось, это был мой отец. Я узнал его, когда его уже почти пронесли мимо меня. Я очень надеялся, что он жив, и рассчитывал, что просто кровь на лице от какого-то удара или падения, но не больше. Это было не рано для него, я, по сути, почти не волновался. Его пронесли в госпиталь на первом этаже, занесли в госпиталь, положили на стол. Я внутрь госпиталя не попал, ребята попросили меня не заходить. Я знаю, что такое работа медиков, им нельзя мешать, отвлекать, они спасают жизни, и истерики им там никак не нужны. заносили еще одного раненого. Я помог его положить на стол. Стол находился рядом со столом, где лежал отец. Когда я развернулся, стол был свободен, то есть на нем никого не было. На мой вопрос, где раненый человек, который лежал на столе, доктор показал достаточно понятный жест, мне показали на пол, то есть отец лежал у моих ног. Я даже не заметил его, потому что не рассчитывал, что он умер. Я абсолютно был уверен, что он... ему оказали первую какую-то медицинскую помощь, и он встал и ушел опять на баррикады в то Тело мы вынесли в коридор, где находилось еще два трупа. Там я пробыл почти час. Я принял решение, что тело надо выносить, потому что профсоюзы уже горели, и спецподразделения были уже на пятом этаже. У него было обостренное чувство справедливости. Он не мог смириться с тем, что во главе нашей страны стоят... Воры, стоят убийцы что такая несправедливость что такой террор и он ходил на мирные демонстрации для того чтобы защитить нас чтобы что-то в этой стране поменялось чтобы у нас был шанс жить по-человечески он он хотел чтобы мы жили он хотел чтобы он жил каждый Идет на Майдан в такую ситуацию. Я ходил на Майдан, но не могу сказать, что я отношусь к той категории, которые бы смогли пойти и вот так вот принимать активное участие в военных действиях. Он это смог. И, и вот на таких на таких подвигах им нужно воспитывать наше будущее поколение, чтобы все знали, что родину нужно защищать. Для того, чтобы будущее поколение жило хорошей и красивой честной, любимой стране, которая называется и есть Украина. Михайловский собор. Самое тихое место, в центре очень сильных боевых действий, громких. Здесь было тихо на тот момент, когда мы приносили тела из Дома профсоюзов, какая-то такая тишина особенная. Вот здесь, на этом месте, мы сложили тела четырех человек. Чистского Владимира Станиславовича, моего отца, Гражданюк Валерий, труп третьего человека идентифицировали. Четвертым был глухой спортсмен 19 лет. Ему оторвало гранаты, руку. Чтобы отца не показали по телевидению раньше, чем я доберусь домой к Даше, я его оттащил за вот территорию. Он находился за ними. Трое ребят лежали здесь. Все это время пытался вызвать э, группу милиции, чтобы они э, сделали опись тела, оформили протокол осмотра, но никто не приехал. За трупами приехали э, похоронщики из морга только к 8 часам. Выжилы как звучайные люди. Вукали в просторі життя, та зараз нам вас не забути, ви шлях відкрили добуття, ви очі нам повідкривали, ми пам'ятатимем завжди, як за країну ви вмирали, за нашою волею йдучи, І знаю я, що то не марно, і знаю я, що поміж нас Крокує вольна, свята варта, рятуючи нас час від часу.